Я продолжаю проповедь, которую мы начали в прошлое воскресенье. Кто помнит, как называется? Менталитет верующего. Каков менталитет верующего? Победителя. Менталитет верующего – это менталитет победителя. Давайте откроем еще раз это место Писания. Два места Писания. Первое послание Иоанна, 5 глава 4, а потом будем читать 4:4. 5 глава 4 стих написано: «Ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир. И это есть победа, победившая мир, вера наша». В прошлый раз мы говорили об этом. Кто из вас знает, что он рожден от Бога? Вы знаете, что вы уже приняли Иисуса в свое сердце. Бог простил вам ваши грехи, вы рождены от Бога. Машите мне руки. Так. Конечно, если вы здесь первый раз, если вы думаете, я еще не знаю, то в конце мы поможем вам. Вы тоже будете рождены от Бога. Но Библия говорит, всякий, кто рожден от Бога, всякий рожденный от Бога, побеждает мир. Братья и сестры, никто не может отрицать из нас, что в этом мире много неприятностей, много проблем, много вызовов. И Бог это знает. И Бог не молился, чтобы Иисус собрал нас с этого мира. Или чтобы мы сразу покаялись и сразу попали на небо. Бог говорил, чтобы мы остался на этой земле. Со всеми проблемами, которые есть в этой земле, Бог знает о них. Со всеми неприятностями, Бог говорит, останься здесь. Но Он дает нам одну гарантию. Да, будут неприятности, будут проблемы, но Он говорит, зато каждый и всякий, кто бы он ни был, русский, украинец, африканец, американец, европеец, кто бы он ни был, мужчина, женщина, молодой, пожилой, маленький, большой, всякий, рожденный от Бога, победит мир. Слушай, если ты рожден от Бога, Бог знает, что у тебя будут неприятности. Но Он также знал и до тебя результат. Он предвидел. Он знает результат. Финал Он знает. В конце концов Он знает. Что в конце концов победа будет за нами. Поэтому Он говорит, каждый, всякий, кто рожден от Бога, побеждает мир. И сия есть победа, победившая мир. Вера наша. И что определяет, сколько побед ты будет одерживать над своими проблемами, над своими обстоятельствами, сколько битв, жизненных сражений, сколько жизненных сражений ты выиграешь. И что определяет это? Твоя вера. Насколько ты веришь, что Бог тебе поможет. Насколько ты веришь, что Бог тебя избавит от этого. Насколько ты знаешь, что ты знаешь, что ты знаешь, что ты знаешь, что Бог тебя поможет. Верь в тебя, Бог. Вот настолько у тебя будет столько же побед. Сколько побед будет у тебя, зависит от того, насколько ты веришь, что Бог тебя избавит. Поэтому это огорчает Бога, когда Он видит верующего, который ходит и жалуется на все. Жалуется на мужа, жалуется на жену, жалуется на родителей, на соседей, на начальников. Все виноваты, только не Он. Слушай, это не есть менталитет верующего. Бог этого не ожидает от нас. Меняй обстоятельства. Если ты не можешь менять твои обстоятельства, доверься Богу. Вместе с Богом ты преодолеешь. Слушай, ты уже не один. Если бы ты был одним, мы бы сказали, что ты бы не справился. Но ты уже не один. Сам Бог с тобою. Создатель неба и миров. Тот, который владеет всем. Он с тобой. Вместе с Богом нету проблемы, которые мы не можем победить. Вместе с Богом нету горе, которые мы не сможем сдвинуть. Вместе с Богом нету обстоятельства, которые мы не покорим. Бог с тобой. Ты рожден от Бога. Напоминай Богу Его слово. Написано там. Всякий рожденный от Бога побеждает мир. Когда мне тяжело. Когда я больше не знаю, куда идти, что делать. Я обращаюсь к Богу. Господь, я не могу. Но ты знаешь. И ты сказал, что потому что я рожден от тебя, я могу победить мир.
Я держусь за это слово, за этим словом. Я держусь за тебя, Господь. И я знаю консеквенции тебя, что мы победим. Я выйду с этого обстоятельства. Бог меня проведет. Я буду победителем. Потому что написано. Я рожден от Бога, я побеждаю мир, и Бог со мной. Его ангелы содействуют мне, чтобы у меня была победа. Другое место Писания, первое, той же самой книги, 4 глава, 4 стих. 1 Иоанна 4:4. Менталитет. Что такое менталитет? Образ мышления. Образ мышления. Похоже на мировоззрение. Как ты смотришь на мир. Как ты решаешь обстоятельства. Знаете, слушайте сюда, братья. У всех есть проблемы. Но то, что определит, что определяет, будешь ли ты победителем над этой проблемой, или эта проблема тебя будет уничтожать, то, что определяет, это твоя реакция на эту проблему. Если ты подойдешь к этой горе, к этой проблеме, как, о, Боже мой, почему мне не везет по жизни? Мне одному не везет. И почему все так? Мама умерла от рака, и у меня тоже. Почему так? Ну, у меня не везло в жизни. Муж бросил с двумя детьми. Теперь опять такая горе. Что мне делать? Если ты будешь так реагировать на твои проблемы, ты будешь под этой проблемой. Эта проблема тебе будет топтать тебя. И еще просто дьявол будет издеваться над тобой всю жизнь. Пускай мир так реагирует. Пускай неверующие так реагируют. Но мы не имеем права так реагировать. Мы верим в Бога. Мы дети Бога. Мы рождены от Бога. Мы знаем Его. Мы не сирота. Он поможет нам. Мы читаем Его Библию. Мы читаем Его Слово. Его Слово говорит нам то, что Он сделает. Давайте будем верить Ему, что Он это сделает. Мы не будем реагировать так. Потому что если мы будем так реагировать, мы делаем себя дешевую добычу, легкую добычу для дьявола. Но мы не добыча для дьявола. Дьявол есть добыча для нас. Поэтому мы реагируем по-другому. Мы говорим, нет, Господь, опять проблема. Опять неприятность. Ну, но слава тебе, Господь, что я не без тебя. Слава тебе, Господь, что эта проблема пришла, когда я уже с тобой. Поэтому я иду к тебе с этой проблемой. Вместе с тобой я преодолею. Вместе с тобой я выйду. Вместе с тобой ты мне поможешь. Если ты говоришь, что у меня болезнь, иди к врачу. Если врач говорит, он ничего не может делать, тем более, знаешь, тем более Бог побыстрее сделает что-то. Если ты говоришь, у меня болезнь, но я не хочу идти к врачу, тогда верь Богу. Если ты говоришь, у меня неприятность в семье, я уже сделал все, ничего не получается, ничего не помогает. Тогда вообще брось, оставь это все Богу вообще. Перестань что-то делать. Пускай Он начнет все делать. Но только не смотри на себя как на жертву. Только не смотри на себя как будто ты уже проиграл. Кто тебе сказал? Бог все еще скажет свое слово. Но продолжай что-то делать. Продолжай реагировать, как будто ты и будешь иметь победу все равно. Как будто ты знаешь. И ты действительно знаешь. Откуда мы знаем, что мы будем иметь победу все равно? Потому что Слово Божье это говорит. Мы рождены от Бога. И мы побеждаем мир. 4 глава, 4 стих. 4 глава, 4 стих. Дети, вы от Бога. И победили их. Вы от Бога, братья. Бог говорит так. Дети, вы от Бога. Слушайте, братья. Есть масса людей в этом мире, которые не от Бога. Мы ходим в церковь, они ходят в дискотеку. Мы слушаем проповедь, они гуляют собакой где-то. Пускай они это делают, но мы отличаемся от них. Мы не служим дьяволу. Мы служим Богу. Поэтому мы должны знать, кто мы такие. Алло? Смотри на себя по-другому. Слушай. Ты от Бога. Ты от Бога, знай это. Верь в это. Ты от Бога на самом деле. Так что смотри по-другому на мир. На себя смотри по-другому. Ты имеешь преимущество. Ты не просто создан Богом,
Но ты рожден от Бога сейчас. Дети, Бог хочет, чтобы мы это знали. Что мы его дети и что мы от него. Дети вы от Бога и победили их. Бог говорит, если мы от Бога, мы победили их. Ибо тот, кто у вас, больше того, кто в мире. Когда у меня неприятности, когда у меня проблемы, я говорю, Господь, я знаю, что я от Тебя. Ибо тот, кто во мне, а кто это, кто во мне? Иисус во мне. Бог во мне, Он со мной. Тот, кто во мне, больше того, кто в мире. Что в мире? Это твоя щитовидка. Что в мире? Это твои опухоль. Что в мире? Твои пилёки. Что в мире? Неприятности всякие. Кто-то говорит, почему Бог исцеляет других, а меня не может исцелять? Я могу идти к врачу. Врач меня хотят исцелить, но я не хочу. Если, вы знаете, врачи тоже от Бога. Кто вам сказал, что врачи не могут исцелять? Это Бог дал им талант. Бог дал им знания. Если врач может исцелить твою проблему, дай врачу сделать это. Если он может делать операцию, молись, чтобы Бог через их делать операцию. Если он может лекарства выписать, они это сделают, Бог тебе поможет через лекарства. Но если у тебя нет денег купить лекарства, тогда Бог тебя исцелит обязательно. Если у тебя нет денег для операции, тогда Бог тебя исцелит. Но если у тебя есть врачи, и у тебя есть вера в Бога, ты можешь выбрать, я лучше Бога или лучше врач. Что ты хочешь? Это зависит от твоей веры. Но мы не отвергаем одного, мы не отвергаем другого. Даже вместе с врачом без Бога тяжело. Ты можешь быть, врачи могут тебя резать, но если Бог не даст исцеление, ты не будешь здоров. Кто прошел операцию и после операции еще хуже? Было ли такое, у кого была операция в жизни и после операции еще хуже? Посмотрите на руки. Посмотрите, сколько рук. Потому что, если ты будешь только полагаться на врачи, ты уже побежден до операции. Ты уже проиграл до операции. Но когда мы верим в Бога, мы знаем, что Бог может использовать врачей. Мы можем получить исцеление через врачей. Но не на врачей мы полагаем, на Бога мы полагаемся. Вы видите разницу, да? Поэтому я не хочу, чтобы люди говорили в нашей церкви, что я не иду, мы не верим в врачам. Кто сказал? Нет, врачи от Бога. Слава Богу за врачей. Но без Бога врачи ничего не могут делать. Это знаем. И слава Богу, сколько врачей уже пришли к Богу, благодаря чуда Божьей. Люди приходят на операцию, врач делал снимки буквально позавчера, сегодня уже делает операцию, уже нету ничего. Говорю, что, куда вышли? Куда? И он смотрит эти рентген и говорит, как это? Раз, два, три, показывает опухоль, а здесь четвертый нету, давайте еще раз. Нету, давайте еще раз, нету. Они говорят, я верующий, я хожу в церковь, я тоже пойду. И таким образом у нас много врачей, которые приходят в церковь. Потому что Бог делает чудо. Но это хорошо, ходить к врачам по-любому. Аминь. Иногда Бог будет делать чудо, иногда через них. По-любому, как получится. Аминь. Но Бог говорит, что по-любому ты от Бога. И благодаря тому, что ты от Бога, ты победил их. Ты победил неприятности. Ты побеждаешь все неприятности в твоей жизни. Потому что ты от Бога. И победили их. Библия говорит. Ибо тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Ибо тот, кто в вас, больше того, кто в мире. В нас Иисус. Кто-то скажет, мне так не везет по жизни. Жалуйся. Братья и сестры, неважно количество или масштаб твоей горе. Даже если ты не понимаешь, почему так тебе плохо. Лучше молчи. Или лучше просто молиться Богу и просить выход, чем жаловаться. Допустим, кто-то говорит, я в нищете жил с детства и до сих пор живу в нищете. Если бы у меня только было бы нисколько денег, пару тысяч, моя жизнь была бы другой. Слушай, это дьявол говорит. Я вам докажу. Ты думаешь,
что если ты будешь иметь деньги, твоя жизнь станет лучше. Это значит, ты полагаешь свою веру на деньги, не на Бога. Именно и дьявол, который так вам шепчет, он вам не скажет, что каждый день в Америке, допустим, и по всему миру, каждый день кто-то совершает самоубийство из богатых людей. В Америке больше самоубийства среди миллионеров, чем среди простых людей. Кто-то говорит, если я уеду в Америку, жить начнет хорошо. Кто тебе сказал? Там есть люди бомжи. Если ты здесь бомж, ты там тоже будешь бомж. Послушайте, женщины говорят, о, я такая не полная, некрасивая. Или что-то. Если бы у меня только нос был длиннее, я был бы, не было бы хорошо. Если бы только нога была бы худее, было бы хорошо. Это ты так думаешь. Дьявол тебе не скажет, сколько худых, с длинным носом, длинными ногами, Голливуде совершал самоубийство каждый день. Дьявол тебе это не скажет. Кто из вас знает эту женщину, красавицу Голливуда, 60-й, которая подруга Джена Кеннеди, Мэрилин Монро. Вы знаете, как она умерла? Они ее видели как образ красоты и звезды. Но это все, это не то, что дает счастье. Это не то, что дает удовлетворение. Она имела все денег, все красота, все связи, и все равно совершила самоубийство. Не болела, ничего. И ты думаешь, если у меня только была бы нос длиннее, нога хуже, это не имеет значения. Если Бог тебя не избавит, никто тебя не избавит. Если Бог тебя не спасет, ничего больше тебя не спасет. Поэтому не жалуйся на жизнь. Если ты живешь с Богом, даже если в чем-то тебя не везет, скажи Богу, ну мне не везет в этом направлении, но я знаю, что ты это тоже видишь. Почему ты ничего не делаешь об этом? Я не знаю. Но я буду верить тебе, что ты что-то сделаешь. Но я не буду жаловаться. Будет лучше. Я преодолю, потому что я рожден от Бога. Всякий рожденный побеждает мир. Я выйду с этой ситуации. Я преодолю это дело. Бог, ты меня выведешь. Но я не буду жаловаться на жизнь. Молодые женщины, особенно, такие глупости совершают, говорят, если бы у меня только какой-то парень был бы, у меня не тяжело с моими детьми, или мне 30 лет никто не берет. Хотя кто-то, чтобы кто-то был в моей жизни. Я сейчас могу задать вопрос, сколько здесь женаты, замужние женщины. Я не спрошу, конечно, но я могу задать вопрос. Чтобы поднимали руку. Кто женат и замуж, и все равно был бы сейчас, он предпочитал бы, чтобы он не был женат, замужем. Массу руку вы бы видели. Это дьявол обманывает так. Дьявол тебе говорит, что тебе не везет, ты такой невезучий, у тебя никого нет, видишь, как тебе плохо жить. Кто тебе сказал? Это дьявол так думает. Тебе хорошо жить. Благодари Бога за свои обстоятельства. Ты вместе с Богом лучше, чем с кем-нибудь. Ты хорош, ты красива, ты гарна. Ты хороша, значит. Если ты веришь Богу, Бог что-то сделает об этом. Аминь. Слава Богу, что вы не пастор. Вы бы знали, сколько людей ходят ко мне и говорят, о, Господи, лучше было бы вообще никогда не выйти замуж, чем жить таким образом. Конечно, не среди вас, из миру в основном, те, которые только что покаялись. Неверующий муж, не понимает. Знаете, ты не знаешь, какой тебе привилегий, что ты одна. Благодари Господа за это. Ты не знаешь, от чего Бог тебя избавляет. Иногда нам надо славить Господа за свои беды. Так называемые беды.
принципе, я клянусь к одному, тому что, чтобы как бы плохо не было, мы можем найти причину, и почему благодарить Господа. Это тебе так кажется. Если Бог с тобой, ты рожден от Бога, Бог живет с тобой. Братья и сестры, Он видит эту ситуацию. Почему Он ничего не делает? Почему Он это позволяет? Он знает. Может быть, мы не знаем. Может быть, мы думаем, если бы только я бы выглядел по-другому, было бы все хорошо. Если бы только так, перестань так вместе. Почему бы ты не начинаешь говорить, слава Богу, что так? Если надо улучшить, Господь ты улучшишь. Это не менталь ропот и жалобы, и это не менталитет христианина. Мы не рождены, чтобы жаловаться на мир. Мы не рождены, чтобы смотреть, что там не так, или не так стоит. Братья и сестры, мы рождены, чтобы побеждать. Аминь. Менталитет верующего – это не менталитет жалобы. Менталитет верующего – это менталитет победителя. Аминь. Дети, вы от Бога. И победили их. Вы победили эти проблемы в миру. Ибо тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Верь в это. Скажи себе это. Я преодолю. Я виду эту ситуацию. Я буду победителем. Давайте посмотрим ветском. Вы посмотрите пример, как Бог ненавидит жалующих людей. Когда верующие жалуются, Бог это просто не любит и ненавидит вообще, когда люди жалуются. Потому что когда мы жалуемся, допустим, Бог говорит, тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Так. А мы говорим, допустим, братья, парень и девушка, идите сюда. Быстренько. И какой-то маленький. Да, иди сюда тоже. Это твоя подруга? Такая красивая, откуда ты нашел ее? Бог дал, да? Yes, да. Вот, допустим, девушка идет в направлении этого парня, а ты за ней. Телохранителем. А ты пристаешь к ней. Да. Представляешь, что он пристает к ней, а она знает, что за ним его парень стоит. Такой здоровый такой, сильный, а это такой худой. Если бы она начала плакать, мне так не везет, почему мне на меня пристает, пожалуйста, просто. Зачем ей так поступать? Надо просто развернуться и говорить, что, слушай, разберись с ним, что он пристает. Вы не поняли, не? Когда Иисус говорит, больше тот, кто в вас, того, кто в мире, он в нас, знает, что он в тебе. Поэтому он хочет, чтобы мы это знали. Если, допустим, Иисус говорит, больше тот, кто в вас, Бог говорит, больше тот, кто в вас, того, кто в мире. И мы приходим перед какой-то проблемой в миру. Это такой, как пигмей, маленькие проблемы, сравненные с Иисусом. А мы начинаем плачь, мне так не везет. Иисус стоит, вместо того, чтобы мы обратились к Нему, мы просто Его этим унижаем. Вы понимаете, мы этим самым Бога унижаем, что Бог, ты не можешь справиться с этим пигмеем. Он сильнее тебя, значит. Ты не можешь справиться с этой проблемой. Ты не можешь, я один сам, один. Кто тебя сказал? Он в тебе. Он говорит, я больше. Вот почему, когда люди начинают роптать и жаловаться на жизнь, давайте посмотрим, как Бог реагирует на такие ситуации. Коринфянам. 2 Коринфянам, по-моему, 1 Коринфянам, по-моему. 10 глава. 1 Коринфянам 10:10. 1 Коринфянам 10:10. Вы нашли? Давайте прочтем, что там. Я прочту, послушайте. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребления. Вы поняли? Если вы хотите читать эту историю, это написано в числа, читайте дома. Числа, 16 глава. Можно читать всю главу, 16 главу числа. Написано, не ропщите, потому что некоторые из них роптали
И что случилось с ними? Погибли от истребления. Не просто погибли, Бог истребил их. Бог уничтожил их. В один день сотни, тысячи, десятки тысяч людей, они просто роптали перед, можно 16 главу читать, можно 14 главу читать. Много примеров, братья и сестры. Когда дети Израилевы выходили из Египта, Бог уже явил чудо им, вывел их из Египта, и Он говорит, я вас веду в землю обетованную. Не беспокойтесь, успокойтесь, все нормально. Я вас веду в землю обетованную. А потом стало тяжело на дороге. Они начали ужаливаться. Ой-ой-ой, почему мне так тяжело? Почему ты вывел нас из Египта? Нам плохо. Моисей, где же Бог? Вы знаете, что Бог делал? Он терпел их первый раз, терпел их второй раз, третий раз терпел, а потом четвертый раз. Земля однажды открылась. Земля открылась и поглотила всех, кто роптали на помазанника и на Бога. Просто земля открылась и поглотила их. Бог уничтожает людей, которые унижают его своим ропотом. Мы унижаем Бога, мы пренебрегаем Его. Когда мы говорим, слушай, не уничтожай Бога больше своим ропотом. Верь позитивное, верь в лучшее, все будет хорошо. Как бы плохо не было, я верю Богу. Даже если ты плачешь и слезы накрыли твои глаза, ты знаешь, что это пока плохо, все равно будет хорошо. Я дождусь свое утро. Братья и сестры, я в прошлый раз говорил, в жизни каждого человека есть разные периоды, разные времена. Есть ночь, есть днем, есть утро, есть вечер, есть днем, но есть ночь. Ты не можешь избежать ночи, пока мы здесь на земле. Но вы знаете, что после всякой темной ночи наступает славное утро. Об этом думайте. Именно об этом размышляйте. Именно так мыслите, что я виду с этой темной ночи. Эта темная ночь закончится. Будет утро. Наступит славное утро скоро. Я даже думаю утро. Но есть слишком много людей, которые не дождаются. Не дождаются свое утро. Они начинают роптать своей ночи и там же тут же погибают там. Истребляются. Менталитет верующего – это менталитет, который говорит, я все равно знаю, что будет в конце концов. В конце концов, все равно Бог не даст победу. Я все равно знаю, что будет. Все равно Бог не поможет. Бог меня избавит. Бог исполнит его мечту в моей жизни. Бог исполнит его призвание в моей жизни. Я верю в него. Я держусь за ним. Я не подвел его. Я верю в него. Я угождаю ему. Я хожу с ним. Я живу так, как он хочет. И я знаю, в конце концов, победа за мной. Аминь. Аминь. Откройте Псалом 43. 43 Псалом. 43 Псалом, 5 стих. Вернее, 6 стиха. 6 по 9 стихи. 6 по 8 стихи, вернее. 43, 6 по 8 стихи. Вот так, как Бог хочет, чтобы мы говорили. Бог хочет, чтобы именно так говорили. С тобою избадаем рогами врагов наших. Избадаем, я не знаю. Побеждаем, наверное, да? Да. С тобою избадаем рогами врагов наших. Во имя Твое попрем ногами восстающих на нас. Вот так. Именно вот так Бог хочет, чтобы ты говорил. Именно вот так ты говоришь. С тобою, Господь. С тобою как? Да. Я избадаю рогами врагов моих. С тобою, Господь. Я преодолю эту ситуацию. С тобою, Господь.
я побеждаю в этой ситуации. С тобою, Господь, я выйду с этой неприятности. С тобою во имя Твое попрем ногами наших неприятелей, восстающих на нас. Ибо ни на лук мой уповаю, и ни на меч мой, ни меч мой спасет меня. Но Ты спасешь нас от врагов наших и посрамишь ненавидящих нас. С Тобой, Господь, я выйду с этой ситуации. С Тобой, Господь, я преодолю это обстоятельство. С Тобой, Господь, эта ситуация изменится. С Тобой, Господь, я не уповаю на себе. Я не уповаю на свой меч. Я не уповаю на свои способности. Но на Тебя уповаю. Вы знаете, это Бог любит слушать такие молитвы. Это радует сердца Бога. Потом, вы знаете, что случилось? Бог действительно избавил Давида. Бог хочет, чтобы мы были такими. Но если мы говорим, о, Господь, почему Ты не помогаешь? Где Ты? Я даже не знаю, Иисус. Неплохо. Бог истребляет таких. Поэтому, братья и сестры, будучи верующими, мы должны иметь, как себя вести. Кого мы верим. И как нам жить. Мы живем с верой в Бога. Мы верующие. Поэтому мы же верующие. Если не верующие, это понятно. Не верим в никого. Пускай и погибнет. Но мы верующие. Мы не просто верим, что Бог есть. Нет, мы верим, что Бог помогает. Мы верующие. Поэтому во всех обстоятельствах мы верим, что будет выход, будет результат. Вы знаете, когда я пришел к Богу, до этого я танцевал в дискотеках. Круглыми сутками. Ночью. С 11 утра, здесь иногда 11 заканчивается вечер, а у нас начинается в 11 до утра 6. Танцевал по ночам. А потом, когда я пришел к Богу, мои друзья так удивились по ночным клубам. Молва пошел по городу, что сон не покаялся. Как это покаялся? Невозможно. Покаялся. Говорю, это ерунда. Через месяц он вернется сюда. Первый раз, действительно, через 3 месяца я сорвался. Не выдержи. Побежал туда обратно. А потом второй раз тоже не выдержи. Через 3 месяца побежал туда. Но третий раз, я говорю, Господь, все. На этот раз я уже не вернусь в мир. Все улыбались, смеялись, говорят, никогда, мы уже видели это. Ты опять сорвешься, придешь к нам. Я удержался там дома 6 месяцев, а потом мне надо было приехать сюда, в Советский Союз. Люди говорят, точно, вот там ты окончательно упадешь. Потому что там нету Бога, но это было 12 лет тому назад. Там нету церкви, так что там вообще ты завалишься. Не только тебе похоронят. Ты вообще ты забудешь, что ты когда-то был верующим там. Ты уже уйдешь от Бога окончательно. Но я уже принял решение тогда. Я сказал Богу, Господь, во имя Иисуса, я не прикоснусь к женщине 10 лет, пока я не буду жениться. А до того я гулял, как молодые люди. Я не буду жить в дискотеках. Я не буду служить дьяволу больше. Я не буду гулять больше. Я буду ждать свой час. Я буду ждать волю Божью на моей жизни. Вы знаете, были такие испытания, что ой-ой-ой-ой. Но, когда я говорю, с тобой, Господь, ты мне поможешь. Я верю тебе. И вы знаете, Бог помогает людям. Аминь. И Он помог. Он помог. Но если бы ты говорил, о, Господь, ты сделай все это, ты можешь. Просто говори, Господь, с тобой. Это не случится со мной. Я верю тебе, ты мне поможешь. С тобой, Господь, я выйду из этой ситуации. Я не буду служить дьяволу больше. Я не упаду в грех больше. Будет твое чудо. И будет его чудо. Вы верите в это? Это так, как поступил Давид. Это таким же образом поступал Павел. Допустим, второе послание к Коринфянам. 2 Коринфянам, 2 глава. С 11 по 14 стихи. Чтобы не сделал нам ущерба сатана, ибо нам не безизвестны его умысли. Аминь. Одна из умыслей сатаны – это то, чтобы мы жаловались на себя, на Бога, на обстоятельства. Дьявол знает, если мы будем жаловаться,
porażenie niedaleko. Jeśli my będziemy żałować, porażenie i srebrenie возле двери нашей. Если мы будем жаловаться и роптать. Это один из его умыслов. 12 стих. Пришедший же в Трауду для благовествования, то есть он приехал в город Трауда, чтобы проповедовать там. Так? Проповедовать о Христе. Хотя мне и отверста была дверь Господом. Бог открыл ему дверь проповедовать. Но что случилось дальше? 13 стих. Я не имел покоя духу моему, потому что не нашел там брата моего Тита. Но, простившись с ними, я пошел в Македонию. Но благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать во Христе, и благоухание познания о себе распространяет нами во всяком месте. Какая ситуация здесь? Этот проповедник говорит, Бог не открыл дверь. Но тут дьявол начал давать беспокойство. Я не нашел своего сотрудника. Разочарование сплошное. Я должен бы проповедовать и встретиться с ним там. Он не пришел. Я не знаю, что случилось с ним. Беспокойство. Проблемы. Бог открыл время дверь. Я делал Божью работу. Бог открыл дверь. И тут какие-то проблемы. Бог открыл дверь. Мы проповедуем Евангелие. Все хорошо. Люди спасаются. Но Бог открыл дверь, а дьявол тоже работает. Правильно? Но он не говорит, о, Бог, где ты? Я же проповедую свое слово. Где ты, ну? Почему ты не помогаешь? Почему проблемы тут? Я же проповедую людям. Он говорит, но все равно, всегда во всем благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать. Ему плохо. Нету покоя духу его, но он все равно говорит благодарение Богу, который всегда дает нам торжествовать. Слава тебе! Что значит торжествовать? То есть, который всегда нам дает победу, побеждать, торжествовать победы. То есть, он выражает свою уверенность в том, что Бог всегда ему дает победу, Бог всегда ему дает торжествовать, и что в этой ситуации тоже он будет торжествовать. Вот что это означает. Поэтому даже когда у тебя огорчение, разочарование, неудача, ты скажешь, хорошо, это маленькая неудача, это маленький шаг назад, но это временный шаг назад. Будет 10 шагов вперед. Слава тебе, Господь, что все равно ты мне даешь торжествовать. Будет все равно победа. Ты все равно дашь. Это поражение, временное поражение, но будет постоянная победа потом. Поэтому даже когда вроде бы поражение, он все равно благодарение Богу, который всегда нам дает торжествовать. Поэтому даже когда ты терпишь какой-то маленький неудачи, не огорчайся слишком много. Выражай свою веру в Бога. И действительно, Он тебя выведет. Откройте, пожалуйста, очень интересную книгу Михея. Михей, 7 глава. Я быстренько хочу закончить. Михея, 7 глава. Это перед Наума, перед Авакума. Это после Авди, да? Или Ион. Михея, маленькая такая книга там, но важная. Михея, 7 глава. Михея, 7 глава. 8 стих. 7-8 стихи. 7-8 стихи. 7-8 стихи. Михея. Вы тут? Очень интересное место Писания. Я хочу, чтобы вы запомнили это место Писания. 7-8 стихи. А я буду взирать на Господа, уповать на Бога спасения моего. Бог мой услышит меня. Проблема, неприятности, невезение. Он говорит, но все равно буду взирать на Господа, буду уповать на Бога спасения моего. Бог мой услышит меня. Теперь 8 стих, самое интересное. Один из моих любимых стих. 8 стих. Не радуйся ради меня. На английском чуть-чуть по-другому. Или Валерий Александрович, это Деветский Завет, да? Так. Новый перевод лучше. Или по-украински, как там будет. Не радуйся ради меня. Неприятельница моя. Хотя я и упал, но встану.
Hatia ya upal no stano. Пускай это будет твой менталитет. Пускай это будет твое отношение к жизни. Что враг мой, на английском написано, не радуйся, враг мой, неприятельница моя. Враг мой, не радуйся, слишком рано радоваться. Не радуйся, враг мой, хотя я и упал, но встану. Так что, если ты будешь слишком рано радоваться, тогда посмотрим, что будет, когда я стану. Это то, что пишется там. Не радуйся, враг мой, надо мной. Хотя я и упал, но встану. Хотя я во мраке, но Господь даст мне свет. Так что это еще не вечер. Враг мой, ты радуешься сейчас? Хорошо. Я знал, что я упал, но я еще встану. Я знал, что я во мраке, но Бог мне даст свет. Это еще не вечер. Вот менталитет верующего. Знаешь, что даже если ты упал, ты устанешь. Даже если ты пока во мраке. Что такое мрак? Мрак хуже некуда. Но Бог даст свет. В каком бы мраке ты не был сегодня, скажи Богу, что я верю, ты даст свет. И скажи твоему врагу, твоей неприятности, неприятелю, что, слушай, слишком рано радоваться. Еще не вечер. Хотя я упал, но стану. Хотя я во мраке, но Бог мне даст свет. Амин. Марка, 9 глава. Давайте быстренько. Евангелие от Марка, 9 глава, 23 стих. Марка 9, 23. Иисус сказал ему, если сколько-нибудь можешь веровать, все возможно верующему. Братья и сестры, это еще одно подтверждение того, что менталитет верующего всегда выигрывает. Это менталитет победителя. Иисус говорит, если сколько-нибудь можешь веровать. Слушай, хотя и плохо, но если ты будешь верить Богу, все возможно верующему. Мужчина, все возможно верующему, если сколько-нибудь ты сможешь веровать. Вы слушаете меня? Иисус говорит, если ты можешь сколько-нибудь веровать, а тебе все плохо, но ты веришь Богу, все возможно верующему. Обычно в Библии мы считаем, все возможно Богу. Так? Все возможно Богу. Но слушай, не только Богу все возможно. Еще и верующему. Кто будет верить Богу. Какая бы ни была сложная обстоятельства, все равно будет выход. Потому что Бог, который говорит, ему все возможно. Он говорит, что не только мне все возможно. Он приоритет это, или как это, монополию это снимает себе. Он снимает себе монополию, что только с Богом все возможно. Он расширяет это предел. На то, что любому верующему, всякому верующему, все возможно. Все возможно верующему. Твоя ситуация может меняться на к лучшему. Все возможно верующему. Ты можешь разорвать круг нищеты раз и навсегда твоей жизни для твоей семьи, если ты только будешь верить и работать, и трудиться твоей веры. Все возможно верующему. Ты можешь исцелиться от сегодня твоей болезни, если ты сколько-нибудь будешь веровать. Все возможно верующему. Мир и покой может прийти в твой дом, если ты только сколько-нибудь можешь веровать. Все возможно верующему. Если ты только можешь чуть-чуть от сколько-нибудь веровать. Бог может восстановить твою семью. Он может привести твоего мужа домой. Вернуть твою жену. Вернуть твоих детей. Все возможно верующему. Если от сколько-нибудь можешь веровать, твои обстоятельства может меняться. Ситуация может идти на твою пользу. Бог говорит, все возможно верующему. Все возможно тебе. Если ты можешь как-то верить, что если Бог с тобой, никто не может быть против тебя. Если ты можешь только верить, что всякий рожденный от Бога побеждает мир,
Пойми, все возможно. Стань сегодня и скажи Богу, я верю. Я верю. Я верю. Молись Богу. Скажи Богу, я верю. Меняй мои обстоятельства. Измени мои ситуации. Пошли твое чудо. Пошли твое решение. Пошли, Господь, твое избавление. Пошли, Боже, твое спасение. Пошли твою помощь. Пошли, Господь, ответ на мои нужды. Я верю Тебе. Все возможно верующему. Поговори с Богом. Преклони свою голову или подними свои руки, как хочешь. Поговори с Иисусом. Господь, я не вернусь к алкоголю больше. Я не вернусь к наркомании больше. Я верю Тебе. Все возможно верующему. Господь, я верю Тебе. Мой сын не пропадет. Я верю в Тебе. Все возможно верующему. Мой муж не станет алкоголиком. Я верю в Тебя, Господь. Он освободится. Все возможно верующему. Господь, я освобожусь от этой болезни. Все возможно верующему. О, Господь, Ты исцелишь меня. Я верю. Все возможно верующему. Закрой свои глаза. Поговори с Богом. И скажи, Боже, я верю в Тебе. Все возможно верующему. И с этой ситуации Ты мне поможешь. В этой ситуации Ты меня избавишь. Поговори с Богом. Все возможно верующему. Все возможно верующему. Если ты веришь в Бога, если ты веришь в Бога сегодня, все будет возможно тебе. Ты выйдешь из этой ситуации. Бог тебе поможет. Он исцелит тебя. Он сделает тебе операции. Он даст тебе мужа. Он даст тебе детей. Все возможно верующему. Все возможно верующему. Все возможно верующему. Скажи Богу, я верю. Я верю. Я верю. Пошли твое чудо. Я верю. Пошли твоя помощь. Я верю в Тебя, Господь. Я вижу Твое избавление надо мною. Маламалакатабури алабакея и лабакара. Держи за Бога. Держи Бога. Держи Бога твоими руками. Держи Его. Скажи, Боже, я не отпущу Тебя, пока Ты мне не дашь ответ. Я не отпущу Тебя, пока Ты мне не дашь чудо. Я не отпущу Тебя, Господь, пока Ты не посетишь меня. Я не отпущу Тебя, Господь, пока Ты не услышишь меня. Все возможно. Все возможно. Все возможно. Элебеле кетемирия. Иламале мория маликетерия. Иламалия мокотелия лия морианду. Поговори с Богом. Поговори с Богом. Поговори с Богом. Все возможно. Все возможно. Получится, братья и сестры. Получится. Получится во имя Иисуса. Бог поможет. Он пошлет свое избавление. Он пошлет свою помощь. Аллилуйя. Аминь.